Студия Романа Пестерева представляет. – 29 августа в окружной администрации города Якутска состоялось заседание Молодежной палаты, посвященное 195-летию представительного органа города Якутска и 385-летию столицы республики, на котором были обсуждены 3 вопроса. В основной повестке дня у нас было проведение конкурса «Моя законодательная инициатива». Инициатива эта исходит от депутатов Якутской городской думы, от Молодежной палаты. В целом такой конкурс проходит всероссийский и в других регионах Российской Федерации. В этом году мы впервые проводим в рамках 195-летия и 385-летия города Якутска данный конкурс. У нас создан оргкомитет из числа депутатов Якутской городской думы, юристов, правового управления Якутской городской думы, департамента правового окружной администрации, и в том числе я в состав этой комиссии вхожу. Мы должны до 1 октября рассмотреть проекты, которые будут носиться молодежи. Вообще участники данного конкурса – это молодежь от 18 до 35 лет включительно. Также мы сегодня обсудили вопросы по плану нашей работы. У нас планируется заседание Якутской городской думы 36-й очередной сессии, где наши члены Молодежной палаты имеют право принять участие в этом мероприятии. Также это торжественное заседание, посвященное Дню города Якутска 10 сентября. И в октябре мы проводим торжественное заседание депутатов и окружной администрации, посвященное 195-летию представительного органа. Конкурс «Моя законодательная инициатива» в нашей республике проводится впервые по инициативе Якутской городской думы совместно с Молодежной палатой Якутска. Заявки на участие принимаются до 1 октября 2017 года. В конкурсе могут принять участие все жители республики с 16 до 35 лет. Они должны представить, получается, проект правового акта, либо муниципальный, либо республиканский, либо федеральный. Это может быть и внесение изменений в какие-либо законы, либо свой закон. То есть, если ты знаешь, как улучшить жизнь в городе Якутске, цель данного конкурса получается, чтобы вовлечь молодежь именно конкретно, чтобы они участвовали в развитии города Якутска, чтобы они внесли свои идеи, не только какие-то общественные проекты по созданию чего-то, а именно в правовом поле. Для того, чтобы и студенты юридических факультетов, и обычные юристы, которые работают на предприятиях, учреждениях, могли разработать свой проект. Также на собрании обсудили социальный проект «Автоматизированная система оплаты школьного питания». Сегодня в рамках заседания Молодежной палаты мы рассмотрели один из очень важных вопросов. Это автоматизированная система безналичных платежей для школьников. То есть это такой очень хороший социальный проект, когда вместо наличных средств школьникам выдают карты. С этой карты, к сожалению, в магазинах купить ничего невозможно, но можно заплатить только в общественном питании, именно в столовой, допустим. Почему это делается? Во-первых, мы хотим убрать оборот наличных средств у школьников. Мы хотим, чтобы родители видели, на что уходят эти деньги. Также система позволяет мониторить и следить за правильным питанием школьника. То есть можно меню себе делать предзаказ. Соответственно, это увеличивает доход и качество предоставления услуг. А далее проект уже внедрен в 21-й школе в 2 классах, в ЕГНГ. Очень хорошие отзывы со стороны родителей, со стороны поставщиков услуг. То есть все стороны в этом удовлетворены. Данная система вообще подразумевает в себе дальнейший комплекс. Это система СКУТ, система контроля и управления доступа, чтобы родители знали, когда пришел ученик, когда он ушел, допустим, со школы. Также эта карта может в дальнейшем использоваться для электронной библиотеки, посещения факультативов, кружков, транспортная карта. Все это вот как единое окно. То есть проект он со всех сторон очень хорош. Поэтому сегодня я очень благодарен Молодежной палате, то, что они очень отзывчиво поддержали, внесли определенные предложения, и в дальнейшем, думаю, проект будет развиваться. На данном заседании были вручены благодарственные письма участникам совещания в связи с 195-летием представительного органа в городе Якутске.